Здесь будут сняты все лучшие моменты, которые сняты на камеру. Если что-то случится, я обязательно это сниму на камеру. Пока я лечу приземляться. Там уже что-то отпало. Я не помню, что это было. Но я пытаюсь приземлиться. Хуйня какая-то летит, но мы летим. Что это такое? Это крыло или что? Это крыло! Чё? Откуда оно? Как оно? Откуда? Как? Я, короче, лечу на посадку уже. Вон там вот. Сейчас давай вместе будем. Это лучшие моменты в Simply Planet. У нас 4, 2, единичка. Это для посадки предназначено. У меня больше не работает, в принципе, ничего. Кроме этого всего. Меня сильно носит. Меня сильно носит, хотя у нас ветра нету, но нас сильно носит. Офигеть. Оу! Жестко. Слегка жестко. Оу! Нет, ну как? Почему меня занесло? Оу, оу, хвостовая часть отпала, конечно, да. Жестко. А чё у нас звука нету? Звук подрубаем. Let's go взлетать. А куда я еду, если спереди вообще вот это? Мы сейчас ее заденем. Эс, у нас теперь вообще ничего нету. Даже крыльев нету. Идеалити. Это лучший момент в Simply Planet при посадках. Ну и в принципе я погнал. Да куда меня сильно носит-то так? Куда? Внимание, диспетчер! Куда, мейт? Я хотела вообще-то спросить, можно ли зайти на посадку. Куда? Эй! Ты чего? Сбегаем с последнего урока. Не получилось, училка поймала. Жалко, жалко. Бывает. Сейчас идет обычная посадка. Ничего не должно случиться. Я уверяю вас и себя тоже. Меня носит. Все, нормальная скорость. Посадка будет жесткой, наверное. Или мягкая. Мягкая. Блин, нет. Скорость, скорость. Оу. Ладно, мы приземлились. Ну что, найс, мы приземлились. Оу, приземлились, найс. Нормально. Тормозного путя нету. Теперь можно и взлетать. Поверни. Тебе надо повернуть. Я лучше знаю. Ну ладно. Бывает. Будет так. Куда? Куда? Эй! Лё! Чел! Оу! О май гад! Куда ты? Оу! Это логично, двигатели взорвались. Теперь так тихо. Уши болят уже. Давай. Ты куда? Куда? Не надо. Куда? О, куда ты? Чё? Она загорелась. Куда? Нафига ты загорелась? Зачем ты загорелась? О, найс. Подожди. Я ради интереса хочу проверить. Все. Ладно, давай попробуем приземлиться
при ветре в 100 км в час. Когда у нас будет ветерок? Во, найс, идеалити. Тихо, тихо, тихо. Все, сейчас без шуток. Сейчас без шуток. Чё так громко? А нам не надо даже двигателя включать. А, не надо. При боковом ветре. Найс. Большой боковой ветер. Приземление. Air Canada 143. Ара воду стрит, батефо, паса, бифо, амонса, фикаса, пи. Давай! Еее! Дядя! Куда? Вот. Ладно, давай поможем. Помогли отцепиться. А, так он еще не отцепился. Теперь попробуем уже в 110 приземлиться. Уже 110. Это уже очень сложно. Это уже намного сложнее. Это невозможно. Похоже. Держись. Держись. Надеюсь, мы сможем приземлиться при таком ветре. Большом. Пикабу is nice to space before. Алло. Алло. Не туда, не туда. Пикабу is nice to space before. Давай, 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 давай. В тебя верю, я в тебя верю. Какая большая скорость. Ура! Подрифтим. Е! Мы дрифтим на самолете. Е! Давай лишний груз уберем. Хотя бы они останутся в живых. Потому что мы сейчас, похоже, упадем в водичку. А, не, мы не упадем. Все, мы остались в живых. Теперь ветер будет уже 120. 125 пускай будет. Будем все время, давай теперь все время у нас будет плюс 15. Да, плюс 15 давай все время. Блин, это очень сложно. Делайте дуэт, я не знаю, получится ли у вас, реально дуэт разрешено делать. Вы пробуйте, ведь это очень сложно. Пикабу. Куда? Куда тебя? Куда тебя несет? Нет, туда нельзя, туда нельзя. Дальше не смотри, надо сюда смотреть. Сюда смотреть, сюда. Пикабу. Битбокс батл с кактусом. Let's go! Мы приземлились. Если честно, можно было и нормально. Я просто раньше не приземлялась, ведь я понимаю, что было бы жестко. А под конец я решил хвостовую часть просто отцепить. А куда ты? Как ты уже туда улетела? Это, в принципе, мы просто приземлились. Теперь, так, 125, это 40, тут 40. Я не уверен, что это смогу сделать. Вот, кстати, здесь написано, что это, Ghost Mode. Что такое Ghost Mode? Ghost Mode. Что такое Ghost Mode? Так сильно, очень, это очень сильно. Ты чё? Я не смогу, наверное. А, нет, смогу. Тут даже двигатели не надо включать. Блин, с двигателями как-то веселее было. Давай подрубим. О, Рил, вот сейчас что-то вот сейчас Рил интересно стало. Можем ли мы приземлиться боком на самолетике? Кстати, на этом самолетике даже рейс указан. Там деревья, тормози. А! Нет! Я все время буду цеплять хвостовую часть, вы не против? Надеюсь, нет. Пускай будет так. Короче, это теперь не самые жесткие моменты, а самые, короче, приземления с ветром, похоже. Самые прикольные моменты с ветром. Снятые без пауз.
Кабу, из Лайсу Space Before. Higher Windows Street. Это Real Air Canada. Все, вот теперь это Real Air Canada. Я попробую приземлиться уже нормально, если я попаду на полосу. Если я попадаю на полосу, значит Air Canada засчитана. Попал на полосу. Но это сильный дрифт. А-то плюс там в Air Canada мы выровнялись. Нас не крутило там, как Space Before. Мы переднее сальто сделали. Почти 2 сальто сделали. Двигатель целый остался. Это не про него. Давай дальше летать. Я не против. Не, я не против, если честно. Погнали. Только у нас теперь крыла нету. Теперь мы летать не будем. До сих пор не будем. Да. Так, у нас было 155. Это 165. Так, 170. Потом будет 185. Потом будет ровненько 200. Куда ты подкатываешь? Тут девок нету. А вдруг есть девки? Ладно, погнали. Куда? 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 Так, это очень сильно было. А если на 185 и на 200 час, если меня занесет... А если меня вообще там будет потом крутить? Интересно, вообще меня там будет крутить или нет? Надеюсь, нет. Нам пипец. Так, смотрите, как получается. В принципе, здесь выжить можно. Все, посадка засчитана. Если места есть, значит выжить можно. Все остальное это не мои проблемы. Не, ну вот здесь еще выжить можно. Можно. Вот, здесь даже места есть, окошки. Можно выжить. Вон там эта штука. Все, посадка чуть-чуть ненормальная. Бывает. Сейчас будет точно ненормально. Спидрон. Я смог вырулить. Пожалуйста, вверх возьми. Пожалуйста. Это очень быстро. Пожалуйста, пожалуйста, не бросай меня здесь. Нет, нет, нет. Спасибо большое. Короче, наша цель приземлиться. Любыми способами. Как именно, я не знаю. Короче, наша цель просто приземлиться. Мы приземлились. Конечно, без шасси. Шасси у нас сломалось. Мы затормозили так быстро. Шасси у нас сломалось, но мы приземлились. Конечно, где-то в деревьях бывает. Дядя. Мы начинали со 100. Теперь 200. Не расслабляйся. Я хочу сдохнуть. Не расслабляйся. Смотрите, я скатываюсь. Теперь не скатываешься. Сейчас будет конец, надо успеть. А, меня сейчас закрутят, я не смогу больше приземлиться. Пожалуйста, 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 приземлись. А нам тяга не нужна уже, все. Хотя нужна, чтобы выруливать. Вверх возьми, вверх возьми. Теперь тянись сюда. Вот туда тянись, туда тянись, туда тянись. Давай, давай, туда тянись. Молодец, слышь, молодец. Слышишь, молодец. Хотя он, наверное, меня не слышит. Игра и реальная жизнь, они вообще не совсем, они не связаны сильно. Подожди. Если мы приземлимся, это будет капец. Подожди, не надо отваливаться хвостовая часть. Не надо, подожди. Плиз. Что? Что? Мы приземлились. Мы приземлились. А вот это сколько? 200. Вот это я сейчас верну. МПХ це фунт чи дюйми, хто знає.